Почав писати пісні ще у сьомому класі. Однак після школи пішов до МГУ вивчати математику. Саме в університеті він познайомився з Валдесом Пельшем. Вчора була сріда сьогодні в а я без і разом вони створили дует Ніщасний случай». математиком Олексій Кортнів так і не став. З МГУ його вигнав. Натомість з нього вийшов чудовий музикант та актор. Кортнів знявся більше ніж у трьох десятках фільмів, а разом зі своїм гуртом записав дев'ять студійних альбомів. сьогодні Олексій Кортнів прийшов до сніданку поговорити про 30-річний ювілей нещасного случая та розказати про майбутні гастролі містами України. Итак, Алексей Кортин в студии Снедарку, Зеден Просуды. Алексей, здравствуйте. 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 От неожиданности просто нам вот, вот очень хорошо стало, что мы сюда приехали. Прекрасно. Алексей, не можем не спросить, все артисты к нам сюда приезжают, о, о том, как вы чувствуете, думаете, что думаете от того, что происходит сейчас в Украине, на Евромайдане. Мы знаем вашу оппозиционную, четкую точку зрения всегда в России и в Москве. Но вот вы артист, известная личность. Как вы думаете, стоит ли открыто вот, отстаивать свою гражданскую позицию во времена, которые вот, переживаем, например, мы? Ну, я считаю, что стоит. Другое дело, что э, свою точку зрения я не могу навязывать. Я прекрасно знаю, что многие коллеги мои по цеху подчеркнуто аполитично и это декларируют. Да? Говорят, что нет, вот музыка должна быть ну, или выше политики, или в стороне от политики, или театр должен быть. Не, никак с этим не связан. Я уважаю и такую точку зрения, но сам придерживаюсь другой. То есть я считаю, что все-таки гражданская позиция... Ну для меня лично, наверное, важнее, чем позиция в искусстве. Вот последние события в Украине э, заставили некоторые группы воссоединиться в старом составе, mm -hmm. ну, чтобы изменить что-то в, в этой стране, поддержать как-то народ, отстоять свою да? Пои, позицию, да. Mm -hmm. И вот э, Океан Эльза они выступили на Майдане, это их объединило. А некоторые группы э, воссоединяются в старом составе, чтобы отыграть юбилейные концерты. В этом году 30 лет. Группе несчастный да, случай. Верно. Вот что должно произойти, чтобы объединить вас? Юбилейный концерт или, не знаю, просто какая-то вечеринка друзей? Дело, дело в том, что мы, в отличие от перечисленных вами групп, никогда не распадались и не меняли состав. Поэтому нам вызывают... Ну, Валдис при... к нам присоединяется регулярно во время каких-то больших концертов, так сказать, отчетных каких-то. То есть не только в честь 30-летия мы вызываем. Валдесу на подмогу, но ну, и потом он сам с огромным удовольствием это делает. И вообще он у нас считается находящимся в академическом отпуске. Mm -hmm. Зараз самый час вам максимум этого запытания в нашего спонсора торговельного марки Якуб Смонарх. Ну и чтобы вы открыли небольшие секреты, или большой секрет, то в Украине вы будете выступать именно с концертами, в каких городах, что люди увидят, какой них сейчас да, случай? мы будем выступать в конце марта, с 25 по 29 число. Я думаю, сейчас уточнять бессмысленно, потому что это еще, в общем, довольно далеко. Это будет Харьков, Днепропетровск, Одесса и Киев. Угу. Любимые города все четыре. Я не могу даже сказать... Ну, наверное, Киев мне ближе, потому что я здесь гораздо больше раз бывал и... Ну, просто лучше его знаю и очень люблю. Алексей, а вот интересно, 30 лет, довольно огромный срок, и, наверное, каким-то образом вы смотрите в глаза своих поклонников, они эволюционировали, появилась ну, ну, какая-то другая история в их глазах, да? Вот насколько обновилась эта публика, насколько она стала молодой, ваши поклонники, и приходят ли 50-летние, 60-летние? Да, конечно, приходят, и я должен сказать, что вообще, мне кажется, правильно взрослеть вместе со своей аудиторией. И всегда вызывают удивление и даже некоторую жалость вот во мне лично артисты, которые пытаются заигрывать с поколением не своим, да, молодеться, прихорашиваться и пытаться там в 50 лет быть интересным, ну, даже 30-летним. На самом деле это достаточно сложно, потому что э, ясно, что у следующих поколений, ну, реально другие интересы, другие каналы там, распространения информации, другая мода, другой язык даже. Поэтому, конечно, работать надо все-таки на своих сверстников. Я в этом абсолютно уверен. Другое дело, что многие из них приводят на концерты своих детей. <связать> <связать> я это просто знаю абсолютно точно, то есть и просто из личного общения, и потом это видно. Потом я, эти, я знаю наших слушателей уже там некоторых в трех поколениях, то есть которые приходят уже <связать> с маленькими совсем детишками, которые за эти 30 лет родились, то есть уже внуки слушают. Конечно, очень приятно, что в зале всегда есть и такие вот 25-35-летние люди, помимо нашей связи. Ну что ж, ждите свой несчастный случай. Спустя 30 лет жизнь еще продолжается, и все еще будет. Алексей Корнев в гостях Снедан с ДНПСДН. Ждите его в своем городе. Но а подробности обязательно вы сообщите уже ближе к весне, когда все начнется. Конечно. Спасибо. Снеданку с ДНПСДН.